Дорогие друзья, меня зовут Аман, и я живу в Тунузе. Моя страна это Коморских островов. Как я сказал, я сделал эти видео, где говорит просто язык русского, пока я говорю хорошо на этот язык. Но сегодня я буду сказать на родительный падеж. И я не сделал курсы, но я сделал просто ревизия на мой язык. И вот добро пожаловать в мой канал, если мы хотим учиться, мы совершаем ошибки. И написать мне на комментариях и сказать мне, где моя прогрессия или тоже где мои ошибки. И тоже кликать на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантуру. И вот родительный падеж это как? Это когда мы хотим сказать у меня карандаш или у нет карандаш. И вот и тоже, когда нужно им сказать в языке французский quantité, и тоже, когда мы используем предлоги у, из, си и так и далее. И вот сегодня я расскажу слово на именительный падеж и после слово на родительный падеж. И вот я начаю. Привор я начаю на мужской род. И вот мужской род на именительный падеж, когда слово это, кончит слово это согласный. Пример студент, мы используем на родительный падеж на кончит фраза а. И вот это студент, на родительный падеж это студента. И вот это в языке французский étudiant. И тоже étudiant. И тоже, когда кончит слово это и краткое, мы используем я на родительный падеж. Пример экскурсии на родительный падеж это экскурсия. И вот сейчас после кончить мое видео, я сделал malo пример. В языке французский это экзампл. И вот когда нам нужно сказать пример в языке французский, здесь, ici, on a des étudiants. И вот в языке русский это здесь у нас студент. У нас студента. Почему нас это личное имени и личное имени на родительный падеж. И вот потому что на именительный падеж это мы в языке французский это nous. Но когда нам нужно сказать на родительный падеж, мы скажем нас. Вот, мы скажем нас. И вот студент, это кончит слово, это согласный. И на родительный падеж мы используем а. И вот у нас студента. И вот когда кончит слово это некий язык, пример спектакль, мы используем я на кончит слова это спектакль. И вот при много мало пример тоже. Exemple, spectacle, тоже je viens du spectacle, на языке французский.
И вот на русский я буду сказать, что я из спектакля. Я из спектакля. И вот это в языко-французский, je viens de spectacle. Je viens du spectacle. Ça veut dire je suis sorti du spectacle pour venir ici. И вот прибор второй это женский средний ряд. В языко-французский это neutr. И вот когда кончится слово это о на средний ряд, на именительный падеж, мы используем на родительный падеж. И вот на родительный падеж. Пример, яблоко. Вот на родительный падеж это яблоко. И вот когда кончится слово это мы используем я. И вот это море, пример море, моря. Море, моря. Мы используем я. Когда кончится слово это о, мы используем когда кончится слово это мы используем я. И вот сейчас тритой на женский ряд. Тритой на женский ряд. Женский ряд в языко-французский это féminin. И вот это féminin или тоже это féminin. И вот когда кончится слово женский ряд, кончится слово это мы используем и. Пример на языке русский это и вот пример вот мама на родительный падеж мамы. Мы скажем мамы. Или тоже книга, книги. Мама, мамы, книга, книги. Мамы, книга, книги. И вот когда кончится слово это я, мы используем и. Мы используем и тоже когда кончится слово это но после этого мы найдем слова пример га, je, she, sha, cha, ta и так далее. Мы используем и. Чашка. Пример чашка на родительный падеж мы скажем чашки. И вот это кончит моя видео для сегодня, но нам нужно сказать, что спасибо и добро пожаловать в мой канал. Если мы хотим учиться, мы совершаем ошибки. И тоже не забыли кликать на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантюру. И тоже сказать мне, где мои ошибки, это моя цель на моем канале. Я сделал это для говорить языка русского, пытаюсь говорить языка русского и тоже сделать большая прогрессия. И вот пока, спасибо, поехали.